Вы должны понять, какие фантастичные вы внутри себя. Я уже говорила вам вчера, что этот инструмент должен быть подключен к сети. Только тогда он получает свое предназначение. Поэтому вы должны соединиться с этой всепроникающей силой. Есть три условия для того, чтобы получить вашу реализацию. Первое условие заключается в том, что вы вовсе не должны чувствовать никакой вины. Я уже говорила вам, что есть большая очень мода в России. Пожалуйста, посмотрите. Если вы сделали какие-то ошибки, то ясно, посмотрите на них. Но какой смысл помещать эту вину в вашу левую бешутки и страдать из-за нее? Также я вам сказала, что вы люди, вы не боги, и если вы совершили какие-то ошибки, то ничего страшного. А эта божественная сила, это океан прощения. Поэтому, какие бы вы ошибки не могли совершить, эта божественная сила может простить их и полностью растворить их. Поэтому это первое условие, что вы вовсе ни в отношении чего не должны чувствовать никакой вины. Это очень просто. Вы просто скажите, что я ни в чем не виноват, и это уйдет. Второе условие состоит в том, что вы должны простить всех. Потому что прощаете вы или нет, вы не делаете ничего. Но если вы не прощаете, вы мучаете сами себя. А тот же человек, который беспокоит вас, он не мучается. Поэтому зачем беспокоить себя? А также более того, центр, который я вам указала, Аги, он очень тонкий центр, и он не раскроется, если вы не простите. Но когда вы прощаете, он открывается подобным образом, как показывает Шриматачи, и Кундали не может пройти через него. Третье условие состоит в том, что вы должны быть полностью уверены сами в себе. Вчера мне кто-то задал вопрос: Мать, верите ли вы, что Иисус был сыном Божьим? Конечно, говорит, отвечает Шриматджи, я не только верю, но я знаю, что Он был Сыном Божьим. Вы тоже можете найти это. Но прежде всего вы должны получить вашу реализацию. Тогда вы сможете узнать о каждом из них. И тогда вы начнете читать вашу Библию совершенно другим образом. Вы сможете читать между строк. И тогда вам не нужно будет просто слепо во все это верить, а вы просто будете знать это. And how he was created, what was his purpose, all this you will know. Также вы будете знать о том, кто такой Христос, какой он имел отношение к другим людям, и как это все создавалось. Вы все это будете знать. Вы также будете знать, кто Святой Дух. Не останется больше для вас загадок. Your own и что бы вы ни делали, вы будете делать это сознательно, и вы будете знать, что это ваше знание. Поэтому имейте полную уверенность, что вы все получите вашу реализацию. Сегодня мы попробуем короткий. Давайте. Так много заходить и

немножко параллельно вашему телу, а правой рукой делайте обороты ей, постепенно поднимаясь, и вверху вы завяжите узел. Now, Пожалуйста, снимите вначале вашу обувь. Это все. И сядьте удобно. Now, Опять. Мы должны сделать это три раза. Поместите вашу левую руку прямо, как показывает Сиримада. Старайтесь держать вашу левую руку параллельно вашему телу, а правой рукой делать обороты постепенно, пока вы не подниметесь доверка.

И сейчас здесь превращайте правую руку вокруг левой. Отклоните назад вашу голову и сделайте бандан. Завязывайте. И делайте узел. Это был второй. А третий раз вы должны три раза завязать наверху. Опять поднимайте. Один. Good. Два раза. Три. Третий раз. Мы должны сделать защиту Мы называем его to поднимите так второй раз снова затем третий раз поместите направьте ваши руки так как показывает шлематоч направьте сейчас не думайте вы это можете сейчас сделать